не прошло и двух дней, как мы собираемся ехать обратно. Помахай рукой, идет. Ты тут окрестность я немножко сниму. Угу. А за сколько минут у меня записи? Вообще? Да. Ну, пока батарейка не садится, а это полтора часа. Потом батарейку меняешь и опять снимает, а Емкости на 8 часов хватает. Бежит компаньон. Хорошо. Да, ты был там, видишь? Ну, хорошо, что вспомнил? Да, уж. Самая увлекательная часть нашего Дочка путешествия. Убегаем. Это подъем. Я открыть открыл, а как мы открыть. Что? С другой стороны. Нормальный ход. Пристегните ремни мы начинаем подъем. Восхождение на АВР. Покидаем национальный парк Томбр. Так, вот надо а держаться, может, дарить от чего-то. Бешок, вообще тут можно было вот, спать. <решок> да, тут машина, вот тут говорила машина, а вот здесь еще Как их можно спалить? Это, ну тут, конечно же, все пьяные идут. Курят. Где-то они здесь не при чем. Это Паша спалил. Лишь по причине того, что забыл отстегнуть аккумулятор, когда варил. Аккумулятор, вот, а в машине почти полный бак был бензина. Еще бензин на матричке время сгорел ладно машина да даже недавно достал пару лет как ей ну а сколько обновил но ну, то и лучший вид Последняя его модель. вид более крутой чем это уже ружка подошка да но зато та рабочая работяжка надо вытянуть машину поехал вытянул а, Ну вот это с этой стороны надо, надо что-то затянуть а вытянуть Он поставит еще задний мост на ту машину передний мост там раздав копейка, что копейка, переделают. Да, немножко не очень классно, но чуть-чуть все равно поладили. Я считаю, что рыбалка не очень хорошая. Рыбалка я рассчитывал честно получше. Я тоже рассчитывал, Нет, что лучше, и покрупнее, да. и побольше. Ну, бывает такое. Круто. Спрашивал у мужиков, судака ноль, не поймали ничего. Видно, там немножко половили еще Какие вот эти на медузе, которые плавают? Да, Менты какие? -то. Так а что они приплыли, блин, пришли? Мы уже домой идем. Мы уже домой возвращались, а они. Они уже приехали раньше, бухали час недели. Они же без этого не могут. Отдых, конечно, стакан надо. потому что такие дороги. Яму надо просто яму попрыскать Что же? Сейчас Лед идет Идем. тут Серега. Я закрываю глаза. Я не знаю. В какую сторону податься. Причтать не порвать, Жигурю, конечно, военные устроились даже нечего Там 2.2 даже с другой же гулями не трогают. Круги в нем как в самосвале. Ну вот и вот для рыбалки кайф, конечно. Это и кругльев, потом здорово. есть. Место и комфортно, и надо скорость, и проходимость, принципе... Да, где-то чуть что. что, что проехал. Хотел его продать, потом решил не продавать. Я тут нашу нельзя. Ну что тем экстрайлом жалко вот так. Он же не старый еще, а? 2015 -го года. На В нем пробега, сейчас скажу точно. 40, 50, 78 Круто, вот, а он еще с копейкой. Только же пройдет и ни хрена ему не будет. Да, конечно, что. резину может поменять. Дизель. Масло в моторе нам... Резина новая, только поменяная. Резину только поменял. Ну, значит, несколько лет выйдет. Так, тут к нам какая-то сумочка приехала. тут как шахи сидим. Подушечка по Снизу Не на мешочек. Ух, ух. Хорошо. Еще сейчас мы чуть-чуть асфальта неплохо. Народу нету, тихо, классно. Нету, так. Ну, так классно, что тишина, Никуда, спокойствие. Да, вообще. Вот никто, никто не как, лезет там, Именно дорогу. как отдых мне плата очень не понравилось. Плата. Рыбалка так. Серега, мата никакого не слышно, кроме в отдых. Ну что, что да. Ну что отдых был было классно, И спокойно. Сюда надо ездить, начиная с сентября. Летом здесь бывает смерть. Все, дядя, тебя больше, короче, не беру. Ты только что забоченил копеечку мою не поедешь больше. Опустил. Опустил, Опустил да. Фокусировал. Эти, тепле... и теперь все. И летом ты не хочешь сюда ездить, брать тебя не буду. Нет, я хочу, но опасно. Все. Слишком ты здесь вот. Крупный? Полно. Обычно его собирают все. там. Давай собирай, значит. Школьник по них боярышки, они Украинский терен? На русский терен. Терен. терен язык вяжется. Ну, вот где-то так. 6 минут 44 секунды.